такой разъемчик такой вот, чтобы, блядь, не провалилась ягодка. Другого материала не нашел за 2 часа. Вот, шурупчики и пустая бутылочка, вот. Все, вот тебе задница, вот, низ, все. Ну вот посмотрим, какая эффективней. Это или это, вот. Это для сбора. Вот тут сразу литр почти что, литр берешь. Тут, наверное, побольше, тут побольше. А здесь литр. Ну, можешь, если будешь делать, прямо можешь шлепанцу с тапок домашних вот это вот только сделаешь, приклеишь и будешь за носок забивать. Блин,